Здравствуйте! В эфире общественного независимого телевидения программа «Горячий гость». И сегодня я приветствую в нашей студии народного депутата Украины Павло Кишкаря. Добрый день, Добрый день. Павел. Павел, вы представляете фракцию «Самопомич». Так. После последнее время это объединение, это партийная организация в Одессе, но что называется, пользуется большой поддержкой и вы вызываете симпатию. Как вы считаете, чем это вызвано? Казалось бы, Одесса, Юг и ну, Надеюсь, что наша популярность не только в Одессе, она распространяется по всей Украине. И думаем, что делами нас в первую очередь мы продвигаем и бренд, и идеи политической партии. Они достаточно простые и при, принимаются всеми. В принципе, все законы природы мы готовы поддерживать, в том числе и на законодательном уровне. Это очень хорошо. То, что естественно, оно должно вернуться в сферу нашей жизни. Насколько я понимаю, вас интересует несколько сфер нашей жизни. Это прежде всего состояние войны и мира в нашем государстве, но ну и то, что касается каждого жителя любого населенного пункта Украины — это система ЖКХ. Если можно, давайте мы его так по блокам и ну, рассмотрим. Нас, мы настаивали и во время предвыборной да, гонки о том, что в Украине есть три на самом деле больших проблемы — это война, коррупция и проведение реформ. Самопомощь в силу того, что исторически имеет связи с построением эффективной системы самоуправления, интересует также и развитие такого института, как органы местного самоуправления, их влияние на реальную жизнь каждого гражданина, который при, принимает активное хотя бы участие в развитии своего города, поселка, села. Конечно, есть специалисты в самопомощи, которые интересуются ЖКХ. Есть Алена Бабак, которая непосредственно отвечает как народный депутат за те программы, которые сейчас самопомощь рекламирует и продвигает в сессионном зале. Есть наработки и во Львове, и в Киевской самопомощи, которая представлена пятью депутатами в Горсовете. Мы надеемся, эти, эти идеи в плане обеспечения комфорта людей для проживания в городах поширить да, на, на все города Украины. Есть очень интересные проекты, и особенно в сфере энергосбережения. Да, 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 есть новые программы, в том числе и под гидой Европейского Союза, и профинансированные за деньги Евросоюза. Они идут в комплексе с а, а, получениями гражданами дотаций и субсидий так как ценовая политика в сфере энергообеспечения сейчас только повышается и большая часть наших домовладений сейчас будет вынуждена обратиться за помощью государству в виде субсидий. Ну, вот у меня сразу, как у простичного гражданина, возникает вопрос. Понимаете, мы все время живем на субсидиях, на дотациях. А не лучше ли, если действительно имеется мощный финансовый поток вливаний извне, направить это как раз-таки на энергосберегающие технологии, на переоснащение станций, а не дотацию населения? Я бы всем рекомендовал искать внешние потоки не извне, а изнутри, и сама помощь будет настаивать на том, что именно самоорганизация и самодисциплина и эффективное использование тех бюджетов, которые есть на местах, это единственный путь к развитию городов и больших населенных пунктов. Те проекты, которые реализуются с помощью внешних вливаний, и в том числе и датирования, субсидирования населения, они не являются развитием. Это проекты э, поддержания штанов, это проекты закрытия дыр, которые возникают там одномоментно и должны с развитием каких-то введением реформ просто заканчиваться, как, как э, вообще ненужные. Поэтому с введением монетизации э, помощи гражданам, персонификации этой помощи. Я думаю, что с введением систем, современных систем энергосбережения такие процедуры, как субсидии, они просто отомрут. Есть хорошие проекты, еще раз, во Львове, которые уже воплощены в жизнь. Мы их готовы подарить другим горсоветам для того, чтобы их воплощать в жизнь. Ну вот смотрите, самоорганизация — это прежде всего и самопомощь- это прежде всего инициатива, которая должна исходить из личности, из от территориальной громады, то есть э, с места. Это по... вы должны захотеть. Без... Это мы да. должны захотеть. но дело в том, что вот здесь разрыв сознания происходит. с одной стороны э, отличные ребята с хорошей программой пришли, значит они опять решат и сумеют что-то нам привнести. То что это есть, нельзя на это закрывать глаза. Люди ждут, что им придут и просто-напросто улучшат их жизнь. Насколько активно вы, что называется, продвигаете в сознание граждан? Это? Я согласен с вами, что основа любых перемен, революционных, а у нас именно такие происходят сейчас перемены, это сознание самого человека. И отходить от постсоветского синдрома, когда тебе должны и переходить в такое в движение, поступательное движение, когда ты можешь сделать вместе с, с, другими людьми, достаточно тяжело. Самопомощь готова в этом помогать, в том числе и процессами проведения коллективных тренингов. Они проводятся. Во Львове это, эти тренинги на постоянной основе действуют раз на две недели, трехдневные курсы по идеологическим засадам. Зачем самоорганизация, зачем самообъединение, зачем вот эти все инициативы там, дворовые, поселковые, квартальные, я не знаю, какие еще бывают, там, городские, зачем они нужны? Они не нужны для того, чтобы посидеть попить чаю, они э, нужны для того, чтобы мы научились думать вместе. Если мы научимся понимать свою ответственность за город, за дом, за, за квартал. Наверное, самопомощь предложит те проекты, которые будут готовы к реализации этими инициативными группами. Но для этого надо самоорганизоваться. Ну вот давайте рассмотрим еще раз эту ситуацию. Мы говорим о том, что сейчас идет интенсивный процесс реформирования. То есть реформа это сегодня... Ну, на Ой, я бы не сказал, что они Во. идут. Я Во. бы сказал, что есть люди, которые хотят, чтобы они шли. Только а. они, они у нас проводятся в Наши. большинстве своем созданием рабочих групп. Они не должны создаваться, потому что уже все давно написано и уже все давно придумано. Просто надо перестать воровать и делать конкретные шаги по реализации, не по созданию рабочих групп, а по реализации тех или иных реформ. То есть, по большому счету, реформа – это какое-то желание, это какая-то отстраненная мечта, а по факту только не отшипать ту систему, в которой я привык жить. Ну, есть, да, есть очень серьезное сопротивление системы. Даже у каждого человека, если он давал раньше взятки даишникам, достаточно тяжело остановиться да, и перестать это делать. Но пока вы не перестанете это делать, ничего не поменяется пока мы не перестанем к чиновнику относиться как к обслуживающей организации, да, который вам должен предоставить услугу, которую вы обязаны оплатить. Ничего не будет. Сегодня реформа — это конкретное действие. Это электронная очередь в, в поликлинике, это электронный тендер при закупке тех или иных материалов за счет, городского бюджета, за счет госпредприятия, за счет коммунального предприятия. Это онлайн-счета банковские этих же предприятий, коммунальных и государственных, когда вы понимаете, куда эти деньги уходят. Реформа — это убранный подъезд, покрашенные и все, и обеспеченная безопасность реальной милицией. Вашей как гражданина того или иного города и гражданина Украины в целом. Вот это и есть не реальные к реформы. Будет упомя упомянут, но в данной ситуации учет и контроль. То есть про у нас провозглашено, но не проконтролировано то, каким образом должна действовать эта самая реформа, изменения, не реформа. По поводу учета и контроля, есть такие системы координат, в которых... Э не надо не проводить ни учет ни контроль есть определенные системы и деление бюджета на те или иные потребности города допустим да и есть онлайн системы контроля когда само общество будет в любой момент будет иметь возможность посмотреть куда деваются их городские деньги все, для этого дальше не надо уже контролировать. Если общество гражданское будет видеть, что краску, которую купил город, стоит в два раза дороже, поверьте, человек, который закупил эту краску, он будет сидеть в тюрьме. Ну, я бы тут не совсем с вами согласилась, хотя бы по той сфере, которая вторая, второй род деятельности, которым вы занимаетесь, да? Что мы сегодня увидим? Мы видим, что страна находится в военном положении, страна находится в состоянии войны. Это необъявленная война, то есть мы по-прежнему закрываем, опускаем глаза, называем это антитеррористической операцией. Такое складывается впечатление, что народ хочет отстоять свою территорию, свою державность. А вот э, кому-то, не будем называть кому это совершенно не с руки. То есть, практически сегодня, я такого не помню в своей жизни, волонтерство в нашем городе, во всяком случае, э, э, ну, практически не каждый второй, уже каждый первый волонтер. Ну, вот, самопомощь никогда не называла это там, АТО или другими словами, это действительно война с Российской Федерацией. Начиная с 27 февраля прошлого года мы являемся объектом агрессии Российской Федерации. И я подтверждаю, что такие уникальные вещи, которые наше общество смогло организовать и воплотить в жизнь, как волонтерское движение, как добровольческое движение, когда-то мы уже, когда на нашей земле наступит мир, Будем писать докторские и кандидатские работы по, этому. Уникальны, по этим двум уникальным явлениям. Самопомощь э, критически настроена по отношению к тем лицам, которые обязаны обеспечивать суверенитет э, страны. Мы считаем, что ни одна реформа в сфере безопасности и обороны не реализована. Э, даже на самом простом элементарном уровне, на, в плане обеспечения вещевым, э, продовольственным, э, обеспечением войск в том числе и на сегодняшний день мы будем предлагать и дальше давить на тех людей, которым по закону обязано выполняя свои функции да, предоставлять армии те или иные услуги, не знаю, обеспеч... виды обеспечения, чтобы это не были волонтеры, да, чтобы мы переходили уже от волонтеров к исполнению обязанностей государственными чиновниками и государственными органами. Поэтому это война. Война для кого не объявленная, для кого совсем реальная. И самопомощь будет последовательно настаивать на том, чтобы мы в том числе развивали оборонный сектор нашего государства вот я услышала в ваших словах тоже некое противоречие и мы должны оказывать влияние на тех от кого зависим но ведь существует закон и следовательно любой чиновник любого уровня в том числе и высшего должен соответствовать и служить своему отечеству в соответствии с этим вы законом правы. вы правы есть невыполнение некоторых законов мы об этом информировали президента как верховного главнокомандующего Какие будут приняты меры, не знаю, но я точно знаю, что и на Майдане, и в Крыму, и на востоке Украины решал народ. Народ решит и эту проблему. И если будут в действиях наших высших чиновников какие-то злодеяния или невыполнение законов, я уверен, что народ разберется и поставит все на свои места. Но согласитесь, что это ну, не совсем правильно. Даже война — это состояние единства между властью и народом, когда народ готов пойти за своим правителем и на смерть. Я думаю, что оно в действительности так и есть. Мы до конца будем помогать и верить тем руководителям, которые у нас сейчас законно избранные, которые возглавляют эту страну. Хорошо. Вы сказали о том, что на сегодняшний день нужно особое внимание уделить обороноспособности нашей страны. То есть промышленность... Это же государственный заказ. Промышленность, по идее, должна была бы ожить и начать работать в этом направлении. Но сегодня мы радуемся берцам, привезенным из Канады. Сегодня мы ждем, что еще что-то нам подвезут. Мы в ожидании ленд лиза Насколько это ну, оправдано? Вы вне камеры мы с вами общались по поводу уровня государственных чиновников да, и их мотивации. Поверьте, что они не рождаются вот так просто под давлением революционных обстоятельств. Это длинный процесс. Для того, чтобы воспитать хорошего офицера, надо от 8 до 10 лет. Для того, чтобы воспитать державного мужа, надо 20, 30, 40, не знаю сколько лет, но это точно не происходит одномоментно. Да, действительно, у нас есть возможности, в том числе и в военно-промышленном комплексе, творить чудеса создавать новые рабочие места, возвращать через налоги, производя в военную продукцию госбюджет деньги. И э, самопомощь предлагает системные решения в сфере развития ВПК, в том числе и для развития и стимулирования процессов в экономике. Пока нас не слышат, пока у нас существует структура такая, как Укроборонпром, которая Чистый посредник съедает 14% того или иного заказа и только удлиняет схему подписания договоров на поставку оборудования или тех или иных материальных ценностей для воинских формирований. Самопомощь написала, аргументировано, что и зачем надо делать. Системного подхода сейчас в государстве мы не видим. В сфере работы с военно-промышленным комплексом и будем настаивать на внедрении такой системы работы. Пока нас слышат, но ничего не делают. И опять-таки, вы говорите, у нас идет революционный, революционный процесс. Революционный процесс это вихри. Более того, мы находимся в состоянии войны. Многие эксперты говорят, что не было бы не счастья да несчастье помогло, что как раз таки в условиях войны и возможны э, ускоренные изменения и как раз таки реформирования в нашей стране почему же не происходит понимание необходимых структурных изменений в экономике, в законодательстве, в политике для того, чтобы страна осталось существовать и, и вырасти практически да я с вами полностью согласен я уже отвечал фактически на этот вопрос не вызревший менеджмент да от низкого уровня государственного менеджмента поверьте что он не мы собираем просто ну, по всей по всему миру собираем менеджмент для того чтобы сформировать тех людей движения и реализации реформ а не просто создание рабочих групп. Это Значит, очень даже тяжело, оказывается. Оказывается, 23 года мы просто проспали и сегодня Да, Мы породили коррупцию, мы породили откаты, мы породили э, посредников, решал, и пока они научились думать по государственному. Думать по государственному это означает думать не только про себя и свою семью, а еще и про соседа, про город, про область и про всю страну целиком. Что-то давно мы не вспоминали Тараса Бульбу. Я тебя Совершенно. породил. Я тебя юбил. Будем бороться. Это борьба тоже системная работа, поэтому самопомощь как такой инноватор в Верховной Раде будет за системное решение, где бы это ни было. Я благодарю гостя нашей студии народного депутата Украины Павла кишкаря за то, что он честно ответил на наши вопросы. До новых встреч в эфире.